Здравствуйте, дорогие друзья! Я главный редактор журнала «Костер» Харлампиев Николай Борисович. Я с удовольствием представляю видеовыпуск апрельского номера журнала «Костер». Открывает его рубрика «Остров поэзии» со стихами замечательного поэта Натальи Хрущевой. К читателям всего мира со страниц нашего журнала обращается известный славянский писатель Петр Светина. Обращение его называется «Жажда слов». 12 апреля – День космонавтики, и в гостях у нашего журнала необыкновенный человек. Герой России, космонавт-испытатель, ученый, глава российского движения школьников Сергей Николаевич Рязанский. Наш литературный сотрудник Екатерина Матюшкина встретилась с Сергеем Николаевичем. Он рассказал ей о своих увлечениях, рассказал о том, что он страстный читатель. Беседа получилась очень интересной, и она напечатана в рубрике «Аптека для души». Тему космонавтики и астрономии продолжает статья заведующей обсерваторией Петербургского планетария Марии Смирновой. Называется эта статья «400 лет смотрим на звезды» и посвящена истории оптических телескопов. Журнал «Костер» литературный, и на этот раз в журнале напечатан рассказ писателя Марии Елагиной. Иллюстрации прекрасного петербургского графика Елены Эргард. И с Марией, и с Еленой вы тоже встретитесь чуть позже. Добрый день. Меня зовут Елена Эргард, и я представитель большой команды художников, работающих для «Костра». И в моем видении рубрики, которые я веду уже очень давно, рисую, это рубрики «Кто вперед?», «Уголок веселого архивариуса» и «Копилка заблуждений». За все эти годы этих рубрик было нарисовано очень много, но в последнем апрельском номере в рубрике «Кто вперед?» вы узнаете, кому на самом деле принадлежит выражение, так любимое всем сыщикам, всем политикам: «Ищи, кому это выгодно». Когда вы прочитаете эту рубрику, станет понятно, кому же принадлежат вот эти загадочные следы, которые рассматривает в лупу Шерлок Холмс. Ну, а веселый архивариус расскажет вам, как можно поклониться, не совершая поклона царю Персии, и какой странный подозрительный предмет поднимает вот этот вот достопочтенный грек, наклоняясь в поклоне царю Персии. Ну, а проза апрельского номера представлена замечательным рассказом Марии Елагиной, который называется «Действуем по ситуации». Здесь мы видим мальчика, который в короне скачет на швабре. Это главный герой повести, наверное, в будущем, пока это рассказ. А вот еще один главный герой – это Арнольд Романович, человек, который заведует театральной студией. Почему он нарисован в шапке и с таким бантом, как у кота Леопольда, вы узнаете, когда прочитаете рассказ. Ну и некоторые сцены этого рассказа я с радостью вам могу показать сейчас. Девочка в костюме, странно напоминающем костюм Белоснежки, и удивительные гномы, которые идут вокруг спящего Арнольда Романовича. Чем же закончится вся эта история, вы узнаете, когда прочитаете рассказ Марии Елагиной «Действуем по ситуации». А я вам желаю читать «Костер», действовать по ситуации и быть здоровыми. Добрый день, дорогие ребята, меня зовут Мария Елагина. Я вам сейчас прочитаю отрывок из своего рассказа «Действуем по ситуации». «Ну все», — сказала Татьяна Петровна, закрыв дверь класса. «Я просто не знаю, что с тобой делать». «Ну что со мной делать? Отпустите погулять на улицу, думаю я. А сам смотрю, как ее левый глаз так немного подергивается. Интересно, что это с нашей классной? Учитель физкультуры говорит, что ты танцевал на уроке, а учитель по ритмике, что отжимался. Ты не можешь эти хаотичные действия поменять местами?»
Поменять местами? Но у нас же расписание, не понял я. Тут Татьяна Петровна издала такой грудной звук, описать который у меня не хватит никаких литературных способностей. Она села на стул и обхватила голову руками. А когда ее подняла, правый глаз дергался гораздо активнее, чем левый. При этом взгляд ее как-то прояснился. «Я знаю. Идем к Белоножкину». Первое, что я успел подумать, что за фамилия Белоножкин, это как? Дело в том, что все, что я слышу, я сразу же себе представляю. И вот мне уже кажется, что стоит некий Белоножкин, как цапля на длинных ногах, смотрит на себя и думает, а почему я Белоножкин? Ноги-то у меня серые. Но в этот момент уже открылась дверь в актовый зал, и запах старых кулис, паркета сцены и весеннего воздуха из открытых окон ударил мне в лицо. Но по сцене ходили ребята, кто-то что-то говорил, но все время прерывал какой-то маленький полный тип в шапке. Голос у него тоже был так себе, потому что громкий. Ребята его какое-то время слушали, а потом снова повторяли свою реплику. Я шагал за Татьяной Петровной по проходу со ступеньками и боялся споткнуться, но в то же время все время не хотел упустить из виду то, что происходило на сцене. Мы подошли к первому ряду, где находился Белоножкин, и еще какое-то время просто стояли рядом, ожидая, что он посмотрит на Татьяну Петровну. Наконец он неожиданно хлопнул в ладоши. «Белоснежке себя привести в порядок. Через 5 минут репетируем следующую сцену». И он обернулся к нам. Несмотря на то, что на нем была самая настоящая шерстяная шапка, на его шее был повязан бант. Ну, прямо как у кота Леопольда. «Арнольд Романович, познакомьтесь, это Саша Белокудрявцев. Прошу ничего себе такого не представлять, потому что я брюнет с прямыми волосами. Чем обязан?» Он даже зачем-то встал. «Возьмите его, пожалуйста, к себе в театральный кружок, иначе мы погибли». Я поднял голову на Татьяну Петровну. Что она такое говорит? Что я им такого сделал? Он бьет чечетку на подоконниках, жонглирует ложками в столовой и поет в школьном туалете. Прости, Господи. Ну вот, это отрывок из рассказа. Ребята, я вас поздравляю с неделей детской книги и желаю вам, чтобы вы всегда оставались такими же веселыми и задорными, потому что вы вдохновляете нас, детских писателей, на новые тексты. До встречи! Гость нашей рубрики «Веселые страницы» великолепный, остроумный, задорный поэт и писатель из Красноярска Рустам Карапетян. Уверен, что его уморительные стихи у всех читателей вызовут и улыбки, и смех. Здравствуйте, я Рустам Карапетян из города Красноярска, автор замечательного журнала «Костер». Несколько стихотворений для наших юных читателей. Сейчас я вот сижу дома из-за карантина, но надеюсь, что он скоро закончится, и мы все пойдем на улицу гулять. И вот в детстве я очень любил весной выходить гулять, когда вот выходишь из подъезда, открываешь дверь, и там вот лужи, и ты так... Сколько луж вокруг, не счесть, ну, в какую же мне сесть? Вот, и много всяких разных игр, прятки, скакалки, там, догоняшки. И такое стихотворение с детства ко мне строчки пришли. Убежал в такую даль, мне положена медаль. Вот. И еще одно стихотворение. Я в детстве очень любил лазить по заборам. И такое стихотворение вдруг у меня получилось. Пес на меня гавкнул. Вуф! В ужасе я ахнул. Пес на меня рыкнул. Рррр! Я на забор прыгнул. Пес под забором злится, забор подо мной качается. Кажется, все мне снится. Проснуться не получается. Взял я на пса, гавкнул. Вуф! В ужасе пес ахнул. Тут я упал с забора, пес от меня дёру. Лежу под забором ветхим, забор надо мной качается, рухнет вот-вот сверху. Проснуться не получается. Все. Ну,
В апрельском номере «Костра» много других интересных познавательных материалов. Например, психолог Наталья Башко дает советы, как преодолеть страх темноты, а наш дежурный капитан морской газеты Михаил Савинов уточняет, сколько на самом деле на нашей планете океанов. Дорогие друзья, в эфире «Морская газета», дежурный капитан Михаил Савинов, рубрика «Глубокие тайны морей». И в этот раз мы поговорим о 5-м океане. Сколько всего на нашей планете океанов? Кажется, что ответ на поверхности океанов у нас 4. Индийский, Атлантический, Северный Ледовитый и Тихий. Самый большой. Но ученым-океанологам хорошо известен еще и 5-й Южный океан, который омывает берега Антарктиды в высоких широтах южного полушария. Этот океан указывается не на всех картах, например, на этом глобусе его нет. Но исследователи не сомневаются в том, что он заслуживает собственного имени, прежде всего потому, что воды Антарктики по своему составу, солености, температуре сильно отличаются от вод соседних областей Атлантики, южной части Тихого океана, Индийского океана. Могучее течение западных ветров, которое в южных широтах опоясывает всю планету, гонит воды Южного океана с запада на восток вокруг Антарктиды. Южный океан холодный, но очень богатый жизнью. В нем огромные запасы рыбы и криля, мелких морских рачков. Эти запасы дают пропитание огромному количеству морских птиц и зверей, от пингвинов и альбатросов до китов и морских слонов. Как и в Северном Ледовитом, в Южном океане много плавучих льдов и айсбергов, ледяных гор. Но южные айсберги бывают намного больше северных. Площадь некоторых из них может быть больше, чем площадь Петербурга или Москвы, а вес таких айсбергов доходит до 1 триллиона тонн. Не так уж давно моряки и ученые добрались до Южного океана, и поэтому самые молодые на нашей планете названия морей мы встречаем именно здесь. Большинство этих морей названы по именам первопроходцев Антарктики: Беллинсгаузена, Лазарева, Росса, Уэддела, Амундсена. А еще в Южном океане есть море Содружества, потому что ученые разных стран изучают Антарктиду сообща, и даже море космонавтов. Твердый берег у этих морей только южный. Это побережье 6-го континента. А остальные границы выделяются условно. Спасибо за внимание. Ученый-биолог Нина Медведева приглашает в мир удивительных животных. Поэт и писатель Николай Голь делится соображениями, сколько слов в русском языке. Ну, например, в рубрике «Беседка» читатели узнают, откуда появилось в нашем языке слово «ерунда». Здравствуйте, ребята! Я редактор рубрик детского творчества Надежда Каменева. Я редактор тех рубрик, в которые вы можете прислать нам свои стихи, рассказы, очерки, эссе. И сейчас я вас познакомлю со стихами, которые ребята прислали нам для рубрики «Творчество твоих ровесников». Яна Червинская, 13 лет, на школьном дворе. Весна и тонкие колготки, и мы, красавцы и красотки, стоим на школьном на дворе совсем не так, как в сентябре. У всех футболки, джинсы, майки, банданы, кепки и панамки. Не встретишь здесь девчонок в кофтах, а кто-то так и вовсе в шортах. Один лишь Жора Поворотов сидит угрюмо на пеньке. Он отличается заметно, единственный в пуховике. Когда шутить над ним мы стали, собрался в тундру, аль в тайгу, наш Жора отогнул подкладку. Мороженое берегу. Стихотворение Арины Кожевниковой из гимназии номер 205 «Луна». Мышка думает, что это небесный сыр. Кошка думает, что это небесное молочко в блюдце. Курочка думает, что это небесное яйцо. Лисичка думает, что это ее небесная сестричка. Зайчик думает, что это небесная капуста. Волк думает,
что это его небесная любовь. Сова думает, что это ее небесный третий глаз. А я думаю, что это мое небесное отражение. Данила Малов, 8 лет. Бабочки. Радужные повелительницы цветов волнисто летают над перламутровыми глазами земли. Они радостно дружат с императором синих просторов. Бесстрашные бабочки, цветки без стебельков, облетают мир, залетая в дома. Они пугают серые огромные тени. А под конец нашего видео-выпуска журнала «Костер» маленький мастер-класс от художника журнала Елены Эргард. Запаситесь ручкой, маркерами, листочком, все, что у вас будет под руками, и попробуйте нарисовать такой же костер, как и наш.